И снова здравствуйте, уважаемые зрители и подписчики, меня зовут Александр, канал Live News. Мы продолжаем говорить о российской действительности и начнем с новостей о приближающейся голосовалке по обнулению сроков Путина. Власть в спешном порядке возвращается к подготовке голосования по поправкам в Конституцию. Реформу основного закона, включающую обнуление президентских сроков Путина, планируют вынести на голосовалку в конце июня. Об этом сообщают многие средства массовой информации. Источники, знакомые с подготовкой процедуры, называют выбранный день 24 июня. Дата выбрана символично. В этот день в 1945 году Красная Армия провела парад Победы на Красной площади. Пакет поправок в Конституцию, внесенный от имени знаменитой в кавычках рабочей группы, куда помимо сенаторов, депутатов и юристов вошли атаман российского казачества Николай Далуда, пианист Денис Мацуев и двукратная олимпийская чемпионка Исинбаева, в изначальном варианте не предполагал обнуление президентских сроков. Но позже этот пакет все-таки приобрел черты, для которого все-таки это и проворачивалось, для вечного правления Путина. У Путина появится возможность править до 83 лет. Ну а там можно и еще разок обнулить, если Путин еще в силах будет сидеть на троне. Олигархи и власть сделали все, чтобы протащить эту идею, и сейчас они радуются. Денег бюджетных, то есть наших с вами, не жалеют на рекламу этого действа. Герои мультфильмов «Три богатыря» будут задействованы в рекламе поправок в Конституцию. Об этом сообщают открытые медиа, со ссылкой на источник в компании «Наше кино», которая занималась прокатом серии мультфильмов про Илью Муромца и других богатырей, созданных студией «Мельница». По информации источника, богатыри и их друзья появятся в коротких агитационных видеороликах длительностью по 10-15 секунд. Вот интересно, кто богатыри, а кто их друзья? Материал для видео возьмут из полнометражных мультфильмов и переозвучат с другим текстом. Сюжеты должны совпадать с темами основных поправок в Конституцию. Предполагается, что будут видеоролики о гарантиях ежегодной индексации пенсий, доступности и качестве медицинского обслуживания, о запрете для чиновников иметь иностранное гражданство и о российском народе миротворце. Для видео к поправке о защите животных предложили побить коня Юлия. Его должен спасти богатырь. Кроме того, в роликах с участием богатырей будет отдельно говорено, что царь не антигерой. Пока нам не удалось узнать о заказчике такой рекламы, но естественно, что все это оплатим мы с вами из общего котла. Но гендиректор «Мельницы» Александр Боярский заявил, что пока ничего не знает про использование персонажей для рекламы. В компании EMA Consulting, которая участвует в продвижении голосования по поправкам, отказались комментировать участие богатырей в агитационных роликах. В общем, скоро на экранах всей страны три богатыря – Путин, Медведев и Мишустин. Надеюсь, у них хватит ума не назвать их Владимир Великий, Михаил Большой Ум и Дмитрий Реформатор. Но теперь к новости, которая в другой стране уже бы стала причиной громкого скандала и даже отставки крупного чиновника. Но только не в России. На 84-летнюю пенсионерку Лидию Барабанову, мать спикера Госдумы Володина, оформлена недвижимость стоимостью примерно 500 000 000 рублей. Об этом сообщает The Insider со ссылкой на выписку из Росреестра. Согласно документам, в сентябре 2018 года подконтрольная Барабановой ООО «Инвест Холдинг» купила двухэтажную квартиру площадью 374 квадратных метра в жилищном комплексе «Фьюжн Парк» на улице Усачева в Москве. По подсчетам издания, недвижимость Барабановой стоит примерно от 400 до 600 миллионов рублей. Журналисты утверждают, что в выписке о переходе прав указано, что ранее квартира принадлежала Яне Полякиной, которую издание называет новой женой Володина. Отметим, что подтверждения этой информации нет. Издание выяснило, что на мать Володина также оформлено охотничье хозяйство с вертолетной площадкой, а также с озером, баней и несколькими домами в Боброво. Стоимость владения не уточняется. Помощница Володина по работе со СМИ Анастасия Кашеварова заявила, что ничего не знает о новой супруге спикера и затруднилась объяснить источник происхождения средств, на которые была приобретена двухэтажная квартира
его матери. Ранее мы уже сообщали о расследовании Навального. В 2018 году Фонд борьбы с коррупцией публиковал расследование, в котором сказано, что мать спикера Госдумы Володина, Лидия Барабанова, на тот момент уже владела квартирой в Москве, которая находится в элитном жилищном комплексе «Белый лебедь» на Мичуринском проспекте и стоит порядка 230 миллионов рублей. Площадь квартиры порядка 400 квадратных метров. Также в публикации были изложены уже известные факты о том, что Барабанова, которая до выхода на пенсию работала воспитателем и учителем младших классов, является совладельцем 9 фирм. Но я не знаю, как так открыто можно все это проворачивать. Не думаю, что до вступления на такую высокую должность Володин имел какой-то крупный бизнес или был олигархом. Мы о нем вообще ничего не слышали, но зато теперь миллионы долларов. Откуда такие средства? Тем более у бывшей учительницы младших классов. А может и правда мать Володина накопила за всю свою жизнь, работая в этой должности, а мы тут бочку на нее катим? Пишите свое мнение в комментариях. Кстати, еще одна занимательная информация о наших чиновниках. В Австрии разгорелся скандал по поводу посадки самолета из России в условиях ограничения полетов. Власти Австрии объяснили, почему, несмотря на запрет авиасообщения с Россией, разрешили посадку самолета Gulfstream G650, который, по данным средств массовой информации, может принадлежать семье главы Внешэкономбанка и бывшего вице-премьера Игоря Шувалова. Как сообщил пресс-секретарь Минздрава Австрии, для самолета было сделано исключение, поскольку там не было пассажиров. Чиновница также добавила, что самолет прилетал, чтобы забрать чемоданы и другие вещи граждан, являющихся домовладельцами в Австрии. Пресс-секретарь австрийского Минздрава также сказала, что аналогичное исключение на посадку было сделано для самолета, которым пользуется глава Роснефти Игорь Сечин. Во как живут в России чиновники. Видать, закончились чистые трусы, да и майки. Так они самолет снарядили за своими чемоданами. В России ведь сейчас ничего не купишь иностранного, границы закрыты. А вообще все это и сама возможность вылета даже пустого самолета, трата огромных средств, квартиры стоимостью в несколько миллионов долларов говорит очень многое о нашей власти, да и о самом Путине. В России создали особый класс неприкасаемых чиновников-олигархов, которые уже не боятся показывать свою роскошь на всеобщее обозрение. Они не боятся народного гнева. Они как бы показывают всем нам, что мы здесь хозяева. Ну а вы исполняйте наши законы. Не доросли еще до нашей роскоши. Впереди голосовалка по вечному правлению Путина. И вот здесь нужно включить голову и сделать правильный выбор. Как в условиях невозможности контроля на этой голосовалке, когда любой голос против может с легкостью стать голосом за, как показать Путину и власти, что мы народ? Требуем сменяемости этой власти и отстранения жадных олигархов от управления страной. Власть делает все, чтобы максимально увеличить количество пришедших на голосование. И многие этого не понимают. Для власти сейчас самый важный момент – это максимально обеспечить явку, максимально легитимизировать данный процесс. Поэтому все, что мы будем сейчас делать, будет направлено на одно – чтобы людей убедить в том, что голосовать нельзя, потому что они будут участвовать в преступной акции. Именно то, что сейчас делает власть, она делает с одним умыслом – удержаться и сохранить себя любимую со всеми капиталами. Поэтому все поправки, которые будут идти в Конституции, все, что необходимо, они проведут однозначно. Им нужна только явка. И эта явка для них является жизненно важной. А почему мы говорим о активной позиции, активном бойкоте? Это значит, мы должны не только убеждать людей, что нельзя ходить на голосование, поскольку это непонятно вообще, что такое плебисцит. Нет, в Конституции нет такого вообще понятия, есть референдум. Но они могут принять любые законы, они могут принять любые действия для того, чтобы узаконить и эту форму голосования. Ну а наша задача, естественно, сделать все, чтобы данный плебисцит по поддержке режима не прошел. Бойкот поправкам, потому что сегодня существует только один инструмент оказания выражения собственной воли. Это бойкот.
К сожалению, все остальные варианты, то есть прийти проголосовать против, там, разорвать бюллетень, не сработает. С учетом той информации, которая поступила, что урны, электронные урны для голосования, КАИБы, будут размещать в МФЦ везде. Будут размещать их на вокзалах, будут размещать их на предприятиях. Абсолютно понятно, что совершенно будет чудовищный уровень фальсификации. Поэтому только бойкот и активный бойкот, за который выступает единый оргкомитет, только подсчет голосов по каждому из мест голосования с внешней стороны, где мы сможем это сделать, покажет, насколько велики были вбросы. Конечно же, мы понимаем, мы трезво оцениваем свои возможности, и мы понимаем, что наши данные официально никто рассматривать не будет. Но чем больше людей будет вовлечено в сам процесс подсчета голосующих, чем больше людей поймет, насколько глубоко, цинично и подло нас обманывают, тем выше будет волна протеста. И если нет волна протеста, то последующие волны смоют эту грязь, которая накопилась на теле России. На сегодня это вся информация. Пишите комментарии, распространяйте видео и подписывайтесь на канал. Всего доброго, до новых встреч!